Привет, друзья! В этом видео я покажу, как полноразмерная посудомоечная машинка Bosch SMS24AW01R полоскает посуду изнутри. Я специально поставил в режим полоскания, а не мойки, так как мойка длится 2,5 часа. Да и температура воды при мойке 65 градусов, что может плохо сказаться на моей камере. Но суть в этом не меняется, моет посуду она точно так же. У меня уже есть на моем канале полноценный обзор на данную посудомоечную машинку. Кто еще не смотрел, советую посмотреть. Ссылка на данную модель есть в описании под видео со всеми ее характеристиками. Кому интересно посмотреть, как посудомоечная машинка моет посуду изнутри, желаю хорошего просмотра. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и делитесь этим видео с друзьями. Да, и собственно, вот так вот выглядит это все дело после полоскания. Там вот у меня стоит камера в специальном кейсе, и фонарик такой. В общем, вот такой вот вид вы сейчас будете смотреть. И собственно вот что после полоскания за 15 минут. То есть чисто сполоскала посудку и все. И могу еще добавить от себя, такое можно ставить, если у вас копится посуда, и чтобы она там неприятные запахи не было. То есть нажали на полоскание, она просто холодной водой сполоснула, вот эта посудомоечная машинка, и как бы стоит уже так получистая посуда. И после этого, конечно, она уже будет лучше отмываться.